Мотолайф Маркет. Мотозапчасти СССР. Ссылка на магазин внизу, в описании к ролику. Всем привет! В прошлом видео мы с вами разобрались с Уралом Кабаном, поменяли там прокладку, установили новое зажигание от Совек. Это зажигание работает все четко, все отлично, все ровненько. При нагреве, без нагрева, в любых условиях работает нормально. Но сегодня мы будем заниматься старичком, нашим ветераном ИЖ-49 Антиквар. Как я вам уже говорил, хотел сделать так, чтобы мотор работал ровно, четко, чтобы не было никаких подзвякиваний, подбрякиваний. Перед тем, как заняться уже конкретно поршневой, нужно будет сделать кое-какие вещи. Дело в том, что ИЖ-49 мотоцикл необыкновенный. Он немножко такой завитеватый, да. Если на обычном ЕЖе, там, 4-й, 5-й модели снять бензобак нет никаких проблем. Достаточно отвернуть вот здесь вот две гайки и снять с резиновых подушек бензобак, потянув его на себя, то никаких проблем нету с этим. Здесь же немножко все не так. Здесь все более мудрено. Сейчас я вам покажу. Для того, чтобы снять бензобак, нужно сначала снять сидушку, иначе просто не получится снять. Вот видите, вот здесь вот, если присмотреться, вот здесь есть такие специальные загибы, которые удерживаются вот корпусом сиденья. То есть это как бы своего рода замок. Вот. Но для того, чтобы снять сиденье, здесь тоже некоторые манипуляции требуются. То есть это нужно ослабить вот эту гайку с этой и с той стороны. И вытащить вот здесь, вот отвинтить и вытащить болт наружу совсем целиком, чтобы иметь возможность снять сиденье. Тут уже будет легче. То есть вот так вот тянем кверху. И здесь уже оно выходит вот так вот из зацепа. Наверняка многие из вас знают, ну, наверняка и не все, что здесь очень много болтов и гаек на 11. Вот как раз сейчас один из них. Также в этом мотоцикле очень много длинных болтов. И вот здесь как раз один из них. Вот он насквозь пронизает раму. Вот таким образом крепится бензобак. Все здесь. Каждый болтик родной. Вот. Каждая гаечка, здесь все оригинальное. Следующий шаг. Нужно обязательно освободить тягу переключения скоростей. Вот от ручного переключателя, да. То есть вот здесь вот мы расшплинтовываем. Так, шплинт еще нам пригодится. Немножко он великоват здесь. Может быть, и найду другой. Скорее всего, надо будет подобрать, потому что я привез другие. Так, хорошо. Все, теперь у нас тяга свободна. Можно снимать бензобак. Только сначала нужно отсоединить топливный шланчик. Следующий шаг. Нам нужно отсоединить колени. С левой стороны уже я его отсоединил, патрубок выпускной, если правильно выражаться. С правой стороны сейчас вместе с вами его будем отпускать, то есть отвинчивать гайку крепления. Все, наверное, уже от руки сейчас пойдет. Все, патрубки у нас свободны, и они теперь не будут мешать снятию цилиндра. Сначала снимем воздушный фильтр. Вот так вот просто он крепится, да? Так, ну что, отсоединяем декомпрессор и колпачок снимаем со свечи. И теперь уже нам можно снимать, уже отвинчивать головку. И здесь на 19 у нас. Ух ты! И здесь у нас не шпильки торчат из цилиндра, здесь у нас наоборот вкручиваются болты, вот такие здоровенные. Вот такие болты. 4 штуки.
который, собственно, и держит головку в камере. Давайте посмотрим, какой нагар. Такой нагар так себе. Нагар как нагар, да? Что тут на него смотреть? Видите, какая большая камера сгорания? Это все из-за того, что был предназначен 66-й бензин. Так, давайте заглянем в цилиндр. Что мы там с вами увидим хорошего? Так. Ага, ну вот. Что мы тут с вами видим? Напротив фордовочных окон вот такие, видите, какие-то залысины непонятные. Ну вот вам видно, да? И слышно, точнее. Причина. По всей видимости, износ такой приличный. Ну, сейчас снимем и посмотрим. Перед тем, как снимать цилиндр, я обязательно вот этот вот нагар сейчас удалю, счищу его. Вот, а поршень потом опущу в нижнюю мертвую точку для того, чтобы снимать цилиндр. Обычно так вот проще снять цилиндр, когда поршень находится в нижней мертвой точке. Вот последняя гайка осталась. Сейчас я ее отвинчу. Поршень я уже опустил вниз. Кстати, дизингровер у меня лопнул. Почему-то развалился, он там внизу валяется. Ну, ладно, найдем ему замену. Это не бог весть какая-то железяка. Так. Все, цилиндр сняли. Прокладочку сделаю новую. Так, ну что мы тут имеем с вами? Как бы ничего страшного я не вижу. Здесь все нормально. Стопора на местах. Все хорошо. Здесь, кстати, очень интересный вариант установки замков. Здесь два замка. Они сзади установлены. Вот видите, первый. Здесь второй. И третий замок находится спереди. Немножко есть здесь на кольцах уже остренькие вот эти вот грани. Это говорит о небольшой выработке. Но поршень в целом как бы нормально выглядит. Кстати, я его не проверил на биение. На люфт. Ну, люфта практически нету, нормально. Так, друзья, прошло несколько дней, ну как несколько дней, практически неделя, а может и больше. Наконец-то я дождался эту смазку, этот компонент, твердое смазочное покрытие. Вот если кому-то будет интересно, сразу предупреждаю, это не реклама, это просто необходимость. Вот, значит, смотрите, сейчас я подготовлю здесь поверхность, ее нужно обезжирить 646-м растворителем и подогреть до 50 градусов. Я не знаю, может, чтобы улетучились все какие-то элементы. Вот. Но по инструкции делается так. То есть обезжирить и нужно нагреть до 50 градусов по Цельсию. Затем можно наносить уже там либо кистью, либо либо там, пульверизатором. Но в моем случае это будет кисть. Нанесем покрытие и через там несколько часов, по-моему 3-4 часа она должна стать. При условии, что температура будет не ниже 20 градусов. Вот поэтому я завел свою печь. Там у меня на градуснике что-то уже подходит к 17-18 градусам. Итак, намазал состав. Сохнет довольно-таки быстро. Буквально пока мазал одну сторону, вторую начал, помазал, перевернул. Уже здесь она практически встала спереди. Вот еще одним слоем покрыл, сзади тоже. В общем, практически два слоя получилось. Не знаю, переборщил, нет. Ну, будем смотреть, ждать результат. Так, господа, наступил следующий день. И давайте с вами смотреть, что у нас получилось. Не скажу, что поверхность идеальна. Ну, что ж, как получилось. Эксперимент, как говорится, есть эксперимент.
Так, вроде бы все. Надо еще вот эти вот белые места, где приклеилась бумага, видимо, сильнее. Надо здесь немного почистить. Так, ну сейчас надо прокладку подобрать. В свое время я тут что-то сделал, что-то прикупил. Ну, вот такие вот кривые прокладки, конечно, это, мягко говоря, так себе. Видите, да, по отверстиям вообще не сходится. Это в сторону. Так, это что у нас тут? Ну, тут типа тоже того же пошиба. Нет, вот это вот получше. Можно ее в сторону отложить. Надо будет только вот здесь вот сделать подрезку, чтобы воздух прокачивался лучше, чтобы не было здесь преграды. Пока ее в сторону, как вариант. Вот это вот потолще. Какая-то древняя, блин. Ну, четко все входит. Так, по отверстиям все сходится. Здесь вот только вырезы сделать. Мягенькая такая. Только что-то я не понял. Она, по-моему, стоявшая. Ну, такая пластичная. Ладно, сейчас вот выберу, наверное, из этих двух. Это какой-то жесткий паранит. Нет, это не буду. Вот этот вот прям мягкий. Видно, что он такой мягенький. Вот этот тоньше. Этот толстый, но он вообще не гнется, он не обожмется. Значит, вот эту вот старую прокладочку поставлю. Так, ну вот, подрезал прокладку. Теперь ничего не мешает. Все нормально. Здесь, может быть, стоит чуть-чуть еще. Хотя нет, вот если ее ровно поставить, то все нормально. Поршень, цилиндр тщательно смажем, чтобы все входило как по маслу. Колечки. Так, закрепил цилиндр на картере. Давайте смотреть, как у нас все движется. Движется все нормально. Для чего я это делаю? Проверяю, что правильно ли кольца стоят в замках. Ну все окей. Так, а что если вот так поделать? Стук небольшой есть еще, но я думаю, будет намного лучше. Не знаю, правда, насколько этого хватит. Ладно, все, собираю и уже будем производить запуск. Так, ну в общем, что я собрал? Давайте пробовать. Ничего пока не подключаю, только бензин. И запускаем. Компрессор пропускает. Сейчас сделаю низкие обороты, чтобы лучше было слышно. Пока никаких стуков не слышно. Вроде все нормально. Все. Надо открывать, а то сейчас задохнусь.
Так, ну что сказать, вы сами все видели, сами все слышали. По-моему, никаких посторонних звуков я не слышал, вроде бы все нормально должно быть. Надо будет здесь еще по мелочам кое-что довести до ума. Это крепление фильтра, чтобы он не разбалтывался со временем. И чтобы не было подсоса. Все-таки подсос есть между карбюратором и цилиндром, подсос воздуха. Это все плачевно может окончиться, потому что будет беднить. Ну, может быть, со временем вам это покажу. На этом, друзья, все. Всем пока-пока. До встречи, увидимся.